Само собой, в нем недостаточно тела. Слушай, ну какая бесстыдная наука, это ваше виноделие. Неужели к вам принимают девушек? Паненька к паненьке. Но ведь я лучше. Ты должен честно признать, что я лучше. Я родилась на географическом перекрестке. Во мне смешалось все, все и все. Римская, католическая церковь, язычество древних славян. Ты где еще ты найдешь такую? Такую трезвую? Витек, я тебе сейчас докажу, что я трезвее тебя. Я хочу танцевать в новых туфельцах. Вы позволите вам их Включи репродуктор. Когда на землю спустится сон и выйдет бледная луна, я выхожу одна на балкон, глубокой нежности полна. Мне море песня счастье поет, ласкает нежно ветерок, но он жестокой сегодня не придет. И помнишь наши встречи, и вечер голубой, взволнованные дети в душе моей больной. Будешь нежные прощания, руки пожатия, ты сказал мне до свидания, прощать со мной. Черт, ну что же мне так грустно, да ну что же? Я говорил, что не нужно столько пить. Пить? Ну при чем здесь пить? Ну ты не понимаешь, при чем здесь пить? Ну как же ты не понимаешь, что вокруг нас живут столько народу, столько людей живет. Мы их никогда не увидим, не узнаем и не поймем, потому что всегда всюду будут границы, границы, границы времени, границы пространства, границы наших сил. Только наши надежды никогда не будут иметь границ. Но я же тебя нашел! Это ты случайно меня нашел! Это не важно! Жоппхан, беру добро, где нахожу. Это очень остроумно. Витек, у тебя нет никаких идей. Есть. Я выхожу одна на балкон, глубокой нежности полна. Мне море песня счастье поет. Какое дивное послевкусие. Ты прирожденный винодел. Витек, если бы я была, мы бы точно спились. Слушай, вот эта музыка, она сейчас не отвечает моей внутренней мелодии. А хочешь, я тебе сама спою? А голос звучит? Как колокольчик.